Вітаємо, шановні пані та панове, вельми шановні наші телеглядачі та радіослухачі на хвилі пульса ФМ. Уся ця аудиторія пульсу, що доєдналися до нашого живого ефіру на телеканалі Лот. Ми розпочинаємо наші. Гостини традиційні, що вечірні. Мене звати Олександр Шелес. Ефірі Лот наживо проект, що на боці правди, і на вашому боці. Напрочуд активний і дуже е, цікавий зараз на нас чекає ефір, адже бо ми будемо говорити і про міські сівіробницькі проблеми, і звичайно ж обласні, і нові тенденції щодо енергозбереження. Все це ви можете коментувати напрочуд активно у соціальній мережі. Лайфлот е, лайф, так зветься вона наша сторінка у Фейсбуку, саме заходьте, дописуйте, лайкайте, постіть, репостіть і реагуйте. Наші редактори завжди онлайн, і ви зі своїм коментарем можете потрапити у телевізор, що називається. Ну і, звичайно ж просто особисто можна зателефонувати до живого ефіру 050 210 0898 Я нагадаю, що це живий ефір, і навіть якщо ви... Стежите за перебігом нашого вечора усього і е, з чимось погоджуєтеся, з чимось не погоджуєтеся, або маєте свої теми для обговорення чи запитання для наших експертів. Ви можете телефонувати, поставити це запитання або підняти цю проблему. Ми обов'язково е, будемо звертатися до відповідальних з того чи іншого питання людей, що по справжньому можуть зарадити або допомогти. Безпосередньо конкретно з вашої проблеми. Ну а просто зараз розпочинати наш сьогоднішній ефір. Ми прагнемо з теми, яка набила оскомину вже в багатьох. Е, чому? Тому що усе наше життя здорожчало, і здорожчало переважно через те, що е, певні вектори змінилися, і відтак змінилася ціна життя. Вектори цілої країни тепер дивляться на захід, і це прекрасно з точки зору цивілізаційного руху України і нас із вами, але ж це виливається у копійку, адже бо один євро коштує, як ми розуміємо, не пів гривні, не гривню і далеко не 10 і не 15 гривень. Ми стикаємося із тим, що потрібно заощаджувати, в який спосіб. Звичайно, енергозберігаючий і сила, селена виставок, програм, сила силасиленна речей, котрі нам у якості пропаганди можна навіть і так сказати, і це не має нічого е, у цьому слові такого е, дискримінаційного пропаганді енергозберігання, яка просто наводнила усі. Ефіри, і звичайно ж лунає ледь не з кожної праски. Але ж що це на практиці? Ми вирішили поспілкуватися із сьогоднішнім гостем. Першим гостем Лот на живо шелест це Сергій Бондар, підприємець, а також експерт з питань енергозберігаючих енергозберег... технологій і енергозбереження в цілому. Пане Сергію, доброго вам вечора. Доброго вечора. красновітаю цій студії. І мабуть, найперше запитання, котре хотілося б поставити, щоб розпочати нашу бесіду, це ось ця підтримка. Шалена і несамовита підтримка з боку держави, з боку міжнародних партнерів, що отримують ті люди, що виробляють ен продукцію енергозбереження, що підтримує це енергозбереження, або, ну, знаєте, якось дотують навіть і дають гроші на певні речі. Як ви оцінюєте ось цей рух ну, за останні місяці, принаймні? Ну, мабуть, я це оцінюю як жарт з вашого боку. Чому? Ну тому що реальної підтримки суспільство не отримує. Ні від держави, ні на рівнях э, городського, там, обласного. Э, мабуть, по російськи мені буде краще спілкуватися, у вас дуже добре. Ну, Діло в тому, що все це балачки. І будь-який експерт вам скаже, що в Україні в 70 раз приблизно. Субсидіювання привишає ті мероприятия по енергозбереженню, які в Україні проводяться. Но якщо в тому році на теплі кредити, як вони кажуть, було виділено 300 млн грн, а на субсидії на енергозаощадження технології було е, виділено 52 мільярда гривень, а в 2015 році ця цифра сягала 24,5 мільярда гривень, то скільки можна було за ці кошти зробити заощаджень е, енергозаощаджень? Мабуть, дуже багато. Цьому Маг, мабуть, дуже багато. Тому ви і тут. Тому що, ну, Але, дивіться, ну, поки, ми поки, бачимо. Ну, величезні суми. В... Ну, от, реально, Правильно, величезні. величезні суми. Коли ці суми виплачуються, тоді курс долара падає. Ну, мабуть, всі зрозуміють, навіть чому. Ну, може, і мені так здається. Ну, щось, як субсидії виплачуються, курс падає. Потім субсидії виплатили, курс знову піднявся. Мабуть, то, что требов, сэш, животы, реальные механизмы. Один из первых механизмов, это уже то, хорошо, что вы меня позвали на эту передачу. Времени, конечно, мало, очень мало, но чего-то необходимо начинать. Мы это начинаем или начали 7 лет назад, когда э, ввели новые технологии в своем производстве. Дело в том, что 7 лет назад не для рекламы будет сказано, когда я шел э, в мэры города Северодонецка, шел с лозунгом «7 лет назад, энергосбережение сегодня, завтра экономическая независимость». Прошло 7 лет. Каждым годом лозунг не прекращает своей актуальности. Просто цифры меняются. Было 5 лет, было 5 лет, 7 и так далее. Просто ну, у меня такое впечатление сложилось, что кто бы у нас не приходил к газовой, в трубе все собирались только на ней зарабатывать, но никак не экономить. Потому что те мероприятия, даже мы своим производством, которые предлагали еще 7 лет назад, они позволяли экономить колоссальные цифры. Я вам приведу небольшую цифру. На сегодняшний день потеря неизолированного 1 квадратного метра трубопровода отопления или горячего водоснабжения 1 метра квадратного. 10 тысяч 368 гривен в год. А сколько Посчитайте, сколько это метров квадратных по Украине. Ну, это шаленые цифры. Если брать место Северодонецк, у нас 800 домов. В каждом доме, внутридомовые, берем хотя бы тепловые мережи, там где-то порядка 150-200 метров. Ну, на досуге умножьте на 800, и умножьте на вот эту цифру 10368. Что это за цифра? И откуда она взялась? Ну, Почему это, сами те тепловые, родоншане... это те тепловые потери, которые у нас идут в теплосетях. Мы пока разговариваем только о теплосетях. Скажем так, это мой конек, хотя мы можем перейти и на LED освещение, и на другие программы энергозачажения, которые в первую очередь работают. Любой уважающий себя э, руководитель ОСББ знает, с чего в первую очередь начинают. Подвалы, трубы, освещение. Все со мной согласятся. Недавно был великолепный сюжет лот э, про ОСББ, где Вадим Любченко и женщина-председатель ОСББ 26-го дома выступали и говорили. Поставили теплопункт, э, посмотрели, а у нас еще больше энергозатраты пошли. А как же так получается, что больше пошли? Трубопроводы не утеплены. Утеплили турбопроводы, цифра упала в разы. Всего лишь. А почему это происходит? Откуда берутся вот эти 10 368 э, гривен в год? Неизолированная труба, а, но ну это технические термины, они вам правда не нужны, 2300 ватт на метр квадратный. Мы предлагаем снизить бюджетно, что окупится буквально там за 2-3 месяца, ну скажем так, нашими материалами, и потеря уже на этой трубе будет 833 ватта на метр квадратный. Это а великое запитание. Нашими материалами мы можем, мы робимо. И робимо. А, це, мы, шо, как правило, ставайте, да? це, Тут у Сєвєродонецьку да. це не, скажімо так, не з Німеччини. Не. Ось ці кот... З Котмеччиною ми працюємо. Оці котли, там, різні системи. Нічого це тут. Це, да. у нас. це тут, це у нас. І от недавно проходило, теж показали більшої сюжет мероприятие по енергоефективності, в частності енергоаудит і так далі. Говорити можна дуже багато. всевозможные обращения в эфиры, э, удары кулаком себя в грудь про энергозаощаджение, с мертвой точки дело не сдвигается. Что мы, заважает? Мы, мы дел... Ну что заважает? Я не знаю, что заважает. Дело в том, что даже Верховная Рада уже приняла закон про эскопослуги, который был принят еще в 2015 году. Згодно цього закону мы можем элементарно, этот закон позволяет утеплять э, и проводить теплоизоляцию, санацию коммунального, державного Будівель будів, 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 будів за кошти приватних інвесторів. Придіть до мене і скажіть, рівень, ти ж зроби за свої кошти, а ми тобі будемо виплачувати. Це моя буде пожизніна рінта. Ну тільки ж ви мені хоч договір принесіть свій зі своїми юристами, щоб ваші юристи не отам по судам бігали і судились один з одним, а займалися справою. Це от для початку. Да? Тобто візьміть закон по ЕСКО послуги, прийнятий у 2015 році, і працюйте по ньому. Будь ласка, на всіх рівнях. Город, область, это же не только касается города Северодонецка и Луганской области, это касается всей Украины. У меня звернення было до Володимира Борисовича Гройсмана. Это было в открытых сетях. Я ему сказал, сделай мне прямую скайп-конференцию. Я хочу побалакать своими руководителями областей, районов, городов. Хотя бы областей, районов. Да? Мист 4900. Но есть скайп-конференция, есть участники, методы и так далее. Я бы рассказал, как это быстро и эффективно сделать. Кажучи 7 в тому, и говоря о тех технологиях, которые у нас в Украине есть, и они применимы, и они свою показали жизнеспособность на великолепных цифрах. Вы понимаете? У нас в основном работа с частными компаниями и с частными лицами. Частные компании, агротрейд, у которых более 20 элеваторов, у них в частности нашими материалами утеплены воздуховоды и их зерносушилок, где там толщина покрытия 2 мм позволяет снизить температуру со 180 до 50 градусов и при этом экономия на условном топливе, будь то газ, мазут, уголь, составляет от 40%. Все это задокументировано, задокументировано. Іміються отзиви підприємті і чиновники е, на місцях об этом знають? Давайте перейдемо безпосередньо до суті того питання. Але перед тим я нагадаю, що живий ефір у нас на телеканалі ЛОТ Можете долучитися і висловитися з приводу енергозбереження 050-210-08-98. Телефонуйте, ставте свої запитання і говоріть наскільки е, в принципі вражаюча ця тема для вас особисто. Або просто телефонуйте, скажіть, скільки ви сплачуєте там за тепло, скільки скільки ви а скільки б можете сплачувати, пане Сергію? Отут є велике питання. От ви, скажімо, так зараз. Я просто не хочу, щоб це виглядало. Що підприємець рекламує те, що може зробити, називає інші підприємства, приватні підприємства, компанії, холдинги, які цим користаються, а держава ні, виникає запитання. Чому? От чому от Ми чому? Про... Я вам приніс кучу листів, паперів, да, зареєстрованих. Пример был частная компания приведен по одной простой причине. Потому что есть державная компания, которая занимается тоже зерном. Державная продовольчая зерновая корпорация. Но мы у них провели презентацию. Мы им показали всю материальную часть. Теорию, практику. Несколько часов мы общались. Они были в захвате от нашей презентации. Они сказали все. Зараз. Два роки цьому зараз. Два роки. И так на всех рівнях державных Чомусь воно так відбувається, я не знаю. Ну, Треба замислитись, мабуть. Листи, тут ще, запитання. Тут ми, ми ми, вопрос. Давайте, вопрос. давайте експертним так. чином це спробуємо проаналізувати, пане Сергію. Чому? Тому що енергоефективність розмір. на давайте, папері. конкретний відповідь. От недавно я писав тип, в очередной раз комунальне е, підприємство Сєверодонець теплокомуненерго. От я отримав відповідь. І мені просто тут відповідають, що, ізвині, додаткових коштів немає. Uh -huh. То есть в городе Северодонецке есть 150 теплопунктов, есть котельное оборудование в Северодонецкой теплокоммунэнерго. Почему их не утепляют? Почему их не отдают местному бизнесу? Лично меня... У нас есть телефонный звонок. Доброго вечера. Назовите, пожалуйста, кто вы, звідки и поставьте свое запитание. Добрый вечер, Александр Лисичан. Смотрю вашу передачу, и вот такое ощущение, что вот я знаю, как строить, я знаю, как делать. Вот здесь будет завод, вон там проходная. И как-то очень скользко обходите тему не только энергосбережения, но еще энергоаудита, который, кстати, узаконен. Так вот, насколько я знаю, энергоаудит как раз и устанавливает тот те комплекс мероприятий, который необходим для того, чтобы избежать там потерь и так далее. А мы уже говорим о том, что вот есть единственный способ, а других способов не существует. Но вот нельзя одним лекарством лечить все болезни. Вы расскажите, какие еще существуют методы утепления, то есть как, как еще можно избежать потерь, не только вот каким-то своим э, хитрым составом, а вот еще какими-то способами. Красно, дякуємо за вашу позицию, что скажете, пане Сергею. Ну, вам, надо, вам, вам надо побольше проводить таких передач. Мы в свои материалы и в свои технологии вкладываем достаточно денег на рекламу, но их недостаточно. Ну это будет, как у меня заверили, тема следующей передачи взаимодействия бизнеса и власти, по говорит как говорится, да, то есть там я расскажу о своем видении данной проблемы. Э, товарищ правильно поднимает проблему. То есть необходимо больше проводить разъяснительные работы, какие есть на рынке. Ну, я же когда начинал говорить, я еще сказал о том, что я готов рассказывать не только о своих мероприятиях, да, я первое, что выступаю за э, эффективное э, электропостачание, то есть экономия. Обычно. У Лампачка. Возьмите, замените на LED. В Луганской области можно построить завод. По новым технологиям. Вы сейчас только крикните, китайцам они будут здесь, поставят вам завод. Почему этого никто не делает? Деньги есть. Фонд регионального развития области в том году 130 миллионов не успел освоить. Предыдущая его была администрация тоже какую-то сумму не могла освоить. В Северодонецке то же самое в том году. Деньги не освоены, перешли на этот год. Деньги пропадают, инфляция съедает на 30% уже съела. Эти деньги не принимают ни на депозитные вклады, никуда. Они лежат, их не успевают. Как не успевать? Так дайте, есть же мероприятие. Мужчина правильно говорит, но с чего-то надо начинать. Мы со своей стороны предлагаем самый экономичный способ, энергоэффективный, который подтвержден цель цифрами, все, нам ничего не надо. И начните работать хоть чем-то, хоть что-то. Вы посмотрите, сколько у нас домов утеплено за те деньги, которые традиционные материалы, назовем так, у, у государства не хватит денег. Рынок энерго, э, э, термоизоляции э, помещений, санации Украины составляет приблизительно 360 миллиардов гривен. Кто такие деньги даст? Такие деньги есть, правда, и уже выделяются. Я могу сказать, что в трасте Билл Гейтса выделено 2,3 миллиарда на эти нужды, но все ждут закона 44.88, это энергетический баланс рынка, который пытались в октябре месяце народные депутаты проголосовать, в первом чтении проголосовали, но им пришли и сказали, ребята, вы за что проголосовали? Я уже так говорю открыто. И не приняли они дальше этот закон. Этот закон регулирует полностью энергорынок. И там будет вплоть до того, как задавал товарищ вопрос, вплоть до того, что на мониторе это все будет видно, где течь трубы, где энергоаудит указал на те недостатки в кровле или в э, стеновом блоке, где необходимо сделать, вплоть до указания материала, который находится в 100 метрах отсюда, который можно сделать и людьми исполнителями, которые это делают. Ци, это, работает, думает, это, оце, это работает, оце, оце, идолине, оце, это круто работает в телефоновой долине, это работает все Футуристична картина, що ви малюєте. Як вона футуристична, якщо вона реальна, якщо її просто не проголосували, це енергоринок. То есть тобто, вот, сколько произвел тот, хто газ производит, сколько він його відправив і так далі. Давайте, знаєте, на от більш доступну для наших телеглядачів пытаюсь, тему. Да. Доступну і зрозумілу. Адже бо усіх турбують що? Тарифи. Вот это наибольшее, счет турбует. У будет. нас очень мало, мало времени. Ну, помимо, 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 того, помимо того, что я там э, свою продукцию, я пытаюсь в городе, ну как бы это ни звучало там пафосно, банально, не банально. Начнем с того, что у меня есть одна квартира на химиков, за которую я плачу 46 гривен за квадрат. То есть, квартира 46 квадратных метров, отец, дом без счетчиков, 1500 гривен. А на Гагаре на улице СТК, дом со счетчиком, 64 квадрата, 900 гривен. Ровно в два с половиной раза. Это мы с вами жильцы одного города, 120 тысячного, вынуждены в два с половиной раза больше платить. Только по той простой причине, что в городе Северодонецке счетчиками на данный момент снабжено 31%. Я писал в кабинет министров, мне ответили, Правда, словами одного из заместителей э, мэра города Северодонецка, Владимир Борисович лично не решил ответить, да? ответил Олег Кузьминов. Что так и так, вот в городе Свердлецке 31, ну вот будем делать. Ну, недавно я был у Петра Игнатьевича Чернышина, директора СТК, он меня э, заверил о том, что в этом году они установят все 100% счетчиков. Об этом я говорю уже 2-3 месяца. Я приходил на сессии городского совета. Но мне Валентин Васильевич Казаков сказал, Виктор, зря ты сюда пришел, слушать тебя тут никто не будет. И на самом деле так, потому что депутаты горсовета должны хвататься за тех людей, которые приходят на их сессии и говорить, родной, ты что пришел, что ты хочешь? Ко мне подошла одна Нежельская, подошел Фурман, и кто-то из них, я его точно не знаю, остальные бегают и прячутся, потому что знают, что Викторович пришел, сейчас будет, извините, за выражение, какой-то кипиш. Что-то будет не то. Но я делаю только то, что считаю нужным, и во благо громады. Вот и все. А говоря о том, что я отстаиваю там свои интересы, я хочу утеплять только своей теплоизоляционной, э, теплоизоляционным материалом, я могу отказаться, только скажите. Найдете альтернативу, ради Бога. Какая э, перспектива? снижение тарифа? И чье она за умовы подхода на разборочение? Это все очень просто. Деньги есть, депутаты есть, должны голосовать. Закон о местном самоуправлении дает широкие полномочия и права. Не надо кивать ни на кабинет министров, ни на Гройсмана, ни на Порошенко. Если вы здесь на местах работать не начнете, вам никто не придет этого не сделать. Ни Петр Алексеевич, ни Юрий Григорьевич. Начните с... Пожалуйста, з депутатського корпуса города, ну, області і так далі. На на этих не, не так багато часу, тому хотілося б зосередитися конкретно, ну, от як ми даємо певні поради людям. Так? От, розпочніть із того, кого ви обираєте на місцях. А, ОСББ, нова тенденція. Хтось боїться як вогню, хтось каже, що це непідйомно. Хтось каже, що це ну, чергова реформа у нікуди, а хтось каже, що ні, нормально. Пішли оці ці лампочки ілліча замінили на лед освітлювачі, і економніше, і, і, і економніше, і швидше. Правильно говорю, врешті-решт, от як яка проблема для тих ОСББ, що хочуть запровадити в себе е, ну такий більш-менш ну не повний, але хоча б суттєвий комплекс енергозбереження? Що туди? на вашу экспертную точку зору, туда мая Ну Это любой руководитель ОСББ знает, потому что он хозяин, он хозяин дома. Пусть пятиподъездного, там девятиэтажного или трехэтажного, но он уже там хозяин. Чему? Луч, например, я Сашу очень хорошо знаю, это хозяин, да? Да, там один человек, он выполняет роли электрика и сантехника, но жильцы довольны и так далее. У нас, вот, допустим, у меня дом, ну он многоподъездный, там тяжело собрать подписи, там очень тяжело организовать, но опять же, есть там подпольные камни, их нужно объяснять, больше разъяснить. Работы. Но опять же, тут мы опять упираемся еще в один очень сложный вопрос. Громада. Я вот не знаю, сколько нас людей смотрит, да, там мои, может, друзья, товарищи, родственники, знакомые. Но громада сама по себе, она инертна. Ну мало таких, как Орлов, Кравцов, Нижельская, э, Сафронова, Самарский и так далее, так далее, буду долго перечислять. Будков, все они хорошие, все они работают. Как они работают? Да, у одного там э, свои есть проблемы, но они работают, они деятельные люди. Все должны выходить из-под и становиться такими же деятелями. Должна работать громада. Все, если громада не работает, до свидания. Вот эти все письма, которые мне отписки подавали, мы сейчас все выносим на общественный совет. Мало того, что отписки есть письма на которые просто не реагируют ну не буду там по фамилиям и так далее хотя у нас с этим грешат и госэнергоэффективности мы же куда только не обращались со своими предложениями госэнергоэффективность мы три года их ну, планомерно пытаемся заставить работать Тяжело, не получается. Подключаем народных депутатов. Есть у нас прямые выходы. И на Розенблата Борислав Соломонович оказывает поддержку. На местном уровне, кстати, в свое время очень сильную поддержку оказал Казаков. Потому что, когда госэнергоэффективности нам вообще не отвечала на наши письма, зарегистрированные, почты отправлены, заказными, он каким-то образом привез нам ответ. Ответ был, правда, госэнергоэффективности расплывчатый, размывчатый, им это не надо. Они говорят, участвуйте в выставках, все будет хорошо, товарищи, победа будет за нами. Но никакой победы нет. Э, те люди, которые Дуже там, не ну, непопулярно. Конкретно ваше предприятие и ваших коллег таких, какие по наши, наши непопулярных бюджетников почему-то которые. Потому что на Западе э, гражданин рождается и вот он становится громадским деятелем. Он рождается с мыслью стать громадским диячем. Вот недавно сюжет издания и видел. Там человек получает 8 тысяч долларов зарплаты. Его это вполне устраивает, но он говорит, я вот родился, я вот в школе был, я вот хотел, чтобы я приносил пользу обществу громаде. Но у нас чиновник пока не такой. У нас чиновник сначала хочет, сейчас я вот заработаю и вот стану, вот, все, и потом все, вот, сейчас вот еще чуть-чуть, и все. И дальше я буду таким передовым громадянином, сейчас буду всем помогать, сейчас будут у меня очередь стоять, понимаете? Но этого не происходит. Для того, чтобы это качественно работало, вот эти все тендера, прозора, от которых, ну, мне, мягко говоря, не по себе. Я не знаю, как прозора или какой-то тендер может на вкус булку попробовать, да, которую потом будут покупать или одного, или второго предприемца. Я не знаю, что тут цена важна. Вам вот важна цена, да, я там в сельпо покупаю хлеб за 14 гривен, но есть и за 5, за 6, да, за речь, ну, там, одного из предприятий, которое, ну, есть невозможно, да, вот, ну, то есть вот так вот. То есть, ну, тут же тоже надо избирать подходить в этих вопросах. У нас пока этого нет. Больше нужно на местах отдавать самостоятельности. Децентрализация хороша. Сегодня даже люди, которые кабинет министров, мои друзья, очень-очень сильно хаяли, сегодня выступили в поддержку. Как бы не было смешно, да? То есть и я с чем-то не согласен, и я с чем-то согласен. Потому что есть люди, которые знакомы лично, и ну просто говорят... Очень много проблем в государстве. Вы Очень много проблем в государстве, но не на месте Бачите в Северодонецке. проблему э, и взять участь в тендере? Чи таких тендеров не оголошают? Ну, как правило, таких тендеров оголошают. Но если я вам буду приклады наводить, допустим, по моей чом, продукции... Чому не? Ну, почему? нет? Ну, Чем как не? это нет? Да, да, участвуем мы. Но в тендере принимает участие, вернее, выигрывает тендер тот, кто его инициирует. Ну, для кого-то секрет. Там вот сейчас люди сидят на том конце экрана, друзья мои бизнесмены, но они же истерически смеются. Понимаете? Вот и все. Тобто, бери участь, не бери участь. Ну, это редко, когда там по прозору оно пройдет на самом деле так, как оно хочется. Ну, я имею в виду, для заказчика, как правило, кто девочку танцует, тот... На цій да. ноті завершимо наші з вами танці у цій студії. Красно дякуємо пану спасибо. Сергію за те, що долучилися до сьогоднішнього чірнього ефіру. Спасибо, Є над чим спасибо. замислитися, спасибо. шановні пані та панове.